Приветствую вас, искатели приключений. В этом видео я расскажу вам про штат Саравак, Малайзия, и в частности город Кучин, в котором я застрял на время всего моего путешествия. Дело в том, что я приехал, начались проливные дожди, реки повыходили с берегов, машины перевернулись, затопило, и я путешествовал только в самом городе Кучин и в окрестностях. Но мне хватило этого опыта, чтобы понять в целом культуру штата Саравак, его местные традиции, его кухню, его национальности, его особенности. И, в принципе, я скажу, это хороший экспириенс для тех, кто хочет увидеть орангутанга в полудикой природе, либо самый большой цветок в мире, розалия, который весной цветет. Приезжая сюда, вы должны четко понимать, что вы хотите здесь посмотреть. В итоге я проникся этой культурой, этой историей. История здесь вообще была сумасшедше интересна, потому что целой огромнейшей страной с кучей национальностями правили 3 поколения жителей Британии. Я нахожусь в городе Кучинг. Это столица и исторический центр штата Саравак. Вообще я прилетел на остров Борнео. И интересное в этом городе, конечно же, национальные природные парки вокруг. Но в самом городе интересна набережная, которая называется Кучинг Waterfront, а также интересный мост современный, который построили через реку, и называется он Дарул-Хана. Через мост можно пройти пешком и посмотреть резиденцию императора, которая ночью очень красиво подсвечивается. Ну и сама набережная очень приятная, тут красивые деревья. Самым популярным занятием в Кучинге является прогулка на лодочных экскурсиях вдоль реки Саравак. Есть маленькие лодочки аутентичные, на которых раньше перемещались древние жители этого города, а также а-ля круизные лайнеры, где включена еда, выпивка и никому не нужная караоке с громкой шумной музыкой. Естественно, я выбрал маленькую лодочку и сейчас посмотрю на окрестности и достопримечательности Кучинга со стороны реки Саравак. Стоимость этой прогулки абсолютно недорогая, $3 за 1,5 часа. Как по мне, это очень дешево. А круизного лайнера прогулка стоит 70 рингит, то есть около $15. Нахожусь возле одного из самых красивейших храмов буддийских Кучинга. Это китайский храм под названием Сен Ван Кон Темпл. Мне нравится его дизайн, рельефы, текстуры, очень красиво. А также, что было для меня необычно, я внутри увидел там множество черепах маленьких и одну здоровую черепаху, как в Шри-Ланке, такие огромные вообще. Но это так интересно, необычно наблюдать таких черепах в храмах. Храм построен по классическим канонам китайского стиля и создан для того, чтобы наполнять прихожан атмосферой спокойствия. Очень красивое место для того, чтобы сделать красочные, яркие фотографии, а также познакомиться с традиционной китайской культурой. Еще один очень популярный в Кучинге храм, который является одним из старейших в этом городе, называется Туа Пек Хонг. Я бы не сказал, что он красивее, чем предыдущий, но с него открывается красивый вид на реку, а также он находится чуть-чуть на возвышенности, поэтому со стороны смотрится таким впечатляющим. Хотя, когда я зашел внутрь этого храма, он довольно-таки маленький. Но красиво. Все эти фонарики. I see inside many different fruits. Who will eat these fruits later? Can I eat these fruits from the street? Eat the fruits. This is for after prayer for blessing, and then you can eat for family. Need pay for this? No, free. But you don't take it, I will slap you. Сам город Кучин переводится как кот. И здесь по всему городу очень много памятников котам. И даже на котах делают маркетинг. Отели называются коты, кафешки называются коты. Даже мой хостел, где я останавливаюсь, называется отель Кот. Но
сколько я здесь дней не был, я не видел множество котов, ну, например, как в Стамбуле. Я видел за 3 дня всего лишь одного кота, и все. I come to Kuching because I want to see cat, beautiful cat, big cat, and cute of cat. Where you go? I go Kuching, meow. But where is it? I didn't find everywhere on cat. Where is it? Where is this cat? Cat! Ну а в целом Саравак мне напоминает Малайзию. Единственное, что здесь как-то больше населения китайского, а индийского населения практически вообще нет. Но это я сужу по городу Кучинг. Везде есть китайские храмы, мусульманские мечети, но также, в отличие от Куала-Лумпур и Западной Малайзии, Восточная Малайзия какая-то такая тихая, спокойная, не перенаселенная. Вот такое ощущение, что ты в каком-то таком селе. Но, несмотря на это, тут действует особый пограничный режим. И когда я даже с малазийской визой, уже со штампом, прилетел в штат Саравак, мне поставили новый штамп, сняли отпечатки пальцев. Я нахожусь в национальном заповеднике Семенгоф Wild Center. Здесь находится реабилитационный центр для орангутангов, которых отняли у браконьеров при незаконной торговле. Здесь проводится их кормление 2 раза в день, начиная с 8 до 10 и с 2 до 4. Они спускаются с деревьев, и есть прекраснейшая возможность посмотреть на них, пофотографироваться, но сейчас сезон дождей, в джунглях много фруктов, и они могут на еду, в принципе, и не повезтись, не выйти. Тут уже на мою удачу. Добрался я сюда из города Кучин на автобусе. Всего лишь стоит стоимость автобуса $0.2, а вход в национальный парк для иностранцев $3. На самом деле ты находишься от орангутанга довольно-таки большом расстоянии. Вот я, а вот орангутанг. Конечно, при помощи зума я могу снять его поближе, но в целом это не то, что я его могу погладить. Я сейчас нахожусь в национальном парке, заповеднике под названием Кубах. Он находится в Малайзии, в 22 километрах от города Кучин. Сюда я уже добрался, сарендовав автомобиль, потому что доехать сюда уже не так просто. Надо ехать автобусами, потом заказывать граб. И это все трата времени, а также денег. Автобусы ходят по определенному расписанию. Если ты пропустил автобус, нужно ждать там часа 2. Поэтому мною было принято решение сарендовать авто и посмотреть еще вокруг лежащие достопримечательности. Сам парк Кубах прекрасен, невероятная атмосфера. Я вот как вошел на его территорию, сразу же ощутил атмосферу релакса, спокойствия, удовольствия. И сейчас гуляю, наслаждаюсь вот этим прекрасным зеленым раем. Туристов тут практически нет, приближенно к нулю. И главная достопримечательность этого парка – это трекинговые дороги. Здесь несколько оборудованных вот таким бетоном дорожек. Главная из них ведет к водопаду. И идти туда где-то 1,5 часа. А также множество альтернативных дорог. Я сейчас, например, иду на пик. Главная высота этого парка, наивысшая, 911 метров. И, к сожалению, сейчас дожди, и 2 трекинговые дорожки закрыты. Я пойду прогуляюсь только одной. В моей дороге меня сопровождает шум реки от водопада. Самая высокая вершина парка называется Гунунг-Серапи. Туда можно подняться и лицезреть красивейший вид на очаровательные пейзажи. Вот в такую гору где-то часа 2-2,5. Сейчас сезон дождей, и я думаю, что мне с этой погодой не особо-то
будет вести так много. Спасибо за то, что я хоть увидел то, что увидел. И я принял решение спускаться вниз и ехать в реабилитационный центр, который находится в 10 минутах езды от этого парка. Матанг-центр. И билет, который я купил в этот парк стоимостью 20 рингит, можно использовать также в этом реабилитационном центре. В общем, я рад, что им помогают, этим орангутангам, как-то их реабилитируют, приводят в чувство, готовят к полудикой жизни в джунглях. Но, как по мне, это, если честно, как-то малоэффективно, потому что по их лицам жить им уже не хочется. Да, такая грусть. Вот альфа-самец, то, что я говорил, щекастый. Он вроде бы такой массивный, мощный внешне. Руки у него такие мощные. Но в душе я вот чувствую, что он уже трындец какой грустный. Я прочитал про них, я был просто шокирован. Дело в том, что орангутанги – это обезьяны, которые живут всего на 2 островах – Суматра и Борнео. И так сложилась их эволюция, что они были королями джунглей, королями вот этих всех деревьев. У них не было в природе естественных хищников. Им не нужно было бороться за еду, за территорию, потому что территория этих джунглей огромная. Они живут поодиночке, медитируют и едят фрукты. Также они не объединяются в стаи. У них нет там альфа-самцов, не альфа-самцов. У них нет каких-то там объединений, союзов, как у шимпанзе, за власть над самками. То есть, как они спариваются? Гуляет орангутанг целый день, проходит за целый день, может быть, 3-4 километра, кушает какие-то фрукты сам, встретил самочку, переспал с ней и ушел. Самка дальше сама вынашивает детеныша, практически как человек, 9 месяцев. Но на этом не заканчивается. Чтобы этот детеныш стал взрослой особью и мог сам выживать в джунглях, самка его воспитывает 9 лет, чтобы он, детеныш, стал самостоятельный и мог сам в джунглях питаться. И эта вся история, то, что у них не было конкуренции, привела к тому, что когда джунгли стал вырубать человек под пальмовые плантации, им просто стало негде жить, потому что они приспособлены жить на деревьях. У них руки в 2 раза длиннее ног, они не могут жить на земле, не могут приспособиться под новые условия жизни. Чтобы раз ходить по земле, либо как коты пристроились к человеку и питаются с рук человека. Второй момент, самый ужасный, орангутангов используют как экзотических животных в зоопарках, цирках и просто для богатых людей, которые хотят поиграться. Чтобы забрать этого малыша, детеныша орангутанга, нужно убить маму, потому что она с ним до 9 лет, она его не отпускает, не выпускает из рук. И каждый, если вы видите где-то орангутанг в цирке или где-то еще для фотографий, это убитая его мама. Но самая ужасная, вообще ужаснейшая история была в Индонезии, когда на Килимантане нашли бордель, где орангутанга использовали в качестве удовлетворения сексуальных утех для всякого рода извращенцев. 6 лет орангутаниха, маленькая девочка, проработала в борделе, и ее силой оттуда вытащили. Пришлось подключать к этому полицию, потому что хозяйка борделя не хотела отдавать орангутаниху, говорила, что она мне приносит хорошую прибыль, идите вы все нафиг. И потом куча организаций помогли этому орангутангу вылезти из этого ада и отправили в реабилитационный центр. И вот такая у них ужасная судьба. Уничтожили за последние 15 лет 90% всех орангутангов. К 2030 году они все вымрут, и этот процесс уже не остановить. Я сейчас нахожусь в великолепной, огромной пещере, которая называется Fairy Cave. Она находится 40 километров от города Кучинг в районе поселка Бау.
Добрался я сюда на арендованном авто. Также сюда можно добраться до Бао автобусом и от Бао уже на такси в эту пещеру. Пещера интересна тем, что помимо того, что она огромная, у нее есть окно, через которое поступает свет в эту пещеру, благодаря чему здесь образовалось и растет большое количество растений, и сочетание вот этих всех красивых камней, разбросанных, сталактитов, сталагнитов, растений, а также вода, которая стекает сверху, создает такую классную мистическую атмосферу потустороннего мира. Мне очень нравится эта пещера, всем рекомендую. Пройдя по тоннелю, который называется Dark Trail, можно выйти на вершину горы. Вот сейчас люди выходят из такого узкого прохода. Очень доволен, что я сюда добрался. Ожидал меньшего, а получил в 2 раза больше эмоций. Я сейчас нахожусь в национальном парке Бако, или он еще называется Бака, недалеко от города Кучинг. Этот парк нетронутая человеком природа, потому что даже попасть в этот парк невозможно на автомобиле. Сюда я добрался только на лодке. Стоимость лодки космическая, 200 рингит, это приблизительно $40. А также вход в национальный парк Бако стоит 20 рингит, это $4. Поэтому, например, лучше приезжать пораньше к этому национальному парку, чтобы зашерить лодку с разными людьми. Но мне повезло, я встретил людей из Чехии, из Австралии, и мы зашерили лодку на 5. Этот парк, помимо нетронутой своей природы, интересен уникальными мангровыми лесами, в которых живут оригинальные, я таких раньше нигде не видел, обезьяны-носачи. У них такой длинный нос, прям как хобот. Очень интересные существа, очень забавные, очень милые. И я их видел, их довольно много. Это не то, что там один орангутанг на 2000 гектар леса. Лодки прибывают вот на такой безлюдный пляж. Но я вам скажу, что мне здесь, я еще даже в джунгли не начал ходить, уже очень нравится, потому что вот какая-то такая спокойная атмосфера, несмотря на то, что Кучинг небольшой город, там в принципе и нету суеты, но здесь вообще прям растворение классное и вид на всякие острова интересные. В общем, я пока что доволен, хоть и дорогой билет на лодку. Вот второе животное, дикий кабан, зарывает кокос в песок. А я еще даже от пляжа не отошел, уже черные обезьяны и белая свинья. Я уже гуляю в джунглях по дорожкам. Здесь построены вот такие мостики прогулочные над водой. И я сейчас снимаю без петлички, чтобы вы смогли по телефону ощутить звуки леса, звуки природы, сверчков, паучков и птиц. Мне очень нравится прогулка этим лесом. С одной стороны, сегодня солнечный день и солнца много, но деревья создают щит, и я иду в такой тени. Мне очень нравится, очень классно, свежий воздух и не так много народу. В парке Бака троп для прогулок огромнейшее количество. Лично я обошел 3 и уже так порядком подустал. Каждая тропа ведет через джунгли на вот такие красивейшие пляжи. Некоторые из них каменистые, и эти камни очень красивой формы. Прям можно картину с них писать. Для тех, кто хочет обойти прям все тропы, здесь есть лоджии, и вы можете остаться ночевать в этом парке и насладиться полностью этим прекрасным нетронутым человеком местом. Вот ехали по селу, и тут польские туристы застряли. Автобус перевернулся, слава богу, что не перевернулся в канаву. И люди пытаются его толкать, но я думаю, это бесполезно, надо вызывать трактор. Я нахожусь в деревне, которая называется Анна-Райс. Интересно на тем, что тут проживает древняя народность Бидаюх. Бидаю! Они проживают вот в таких интересных деревянных домах,
занимаются сельским хозяйством. Но самое интересное в этой деревне – это длиннющий дом длиной более 150 метров, где проживают около 150 семей. Я сейчас нахожусь в музее трофеев черепов, которые собирали народности даяки во времена, когда они были охотниками за головами. Народы, которые заполняли Саравак, делились на три типа. Все они назывались даяки, но были у них ибаны, это жесткие племена-воины. Были бидаюхи, более оседлые, но тоже занимались охотой за головами, а также Оран-Улу, это народность, которая проживала высоко в горах. И вот сбор черепов и убийство врагов – это было не просто развлечение кровавое, это был своеобразный ритуал, потому что считалось, чем больше у тебя черепов, тем больше сила духов в твоей деревне. А также, когда они приходили, воины, в свое село и приносили новые черепа, все село праздновало, танцевало, и чем больше у тебя трофейных черепов, тем ты привлекательнее в глазах новых невест. Как в фильме «Хищник», предатор коллекционировал черепки. Они считали, что тем самым они сохраняют силу убитого противника. И продолжались эти ужасные традиции охотников за головами до 1839 года, когда Сараваком стали править британцы. Это называется эпоха белых раджи. Дело в том, что раньше Саравак пытался контролировать султан Брунея. И все это называлось султанат Бруней. Но даяки и малайцы начали восстание. Султан не мог сам удержать эти территории, и чтобы с ними справиться, к нему в 1839 году прибыл британец-авантюрист Джеймс Брук. Это даже не Британия как государство, а просто британец. И предложил помочь ему подавить восстание. Реорганизовав войска, дав правильное управление войскам, они смогли подавить это восстание. Султан Брунея поблагодарил ему тем, что подарил ему эту землю. Гражданин Британии, еще раз подчеркиваю, не Британская империя, просто гражданин Британии, стал править Сараваком 3 поколения, которые передавались по наследству. Он сразу же отменил традицию охотников за головами, потому что они уничтожали племена друг друга, наказывал вождей деревень, племен, сажал их в тюрьму, которые продолжали эти традиции, и оставил это только в качестве их фольклора, чтобы они вместо черепов использовали деревянные маски. При этом он сделал немало для этого государства, построил инфраструктуру, завел плантации, модернизировал, а также установил по образу британского права судовую систему. You love him that he finished fighting between villages. People saw the difference. People saw there's a difference, a change. So Understood. I don't have to be afraid to be attacked by another tribe. Okay. So he said, you guys need to make peace because I'm now the Raja. Итак, друзья, прощаясь с городом Кучин и штатом Саравак, хочу подвести небольшие итоги. А итогов подводить, в принципе, нечего, потому что начались проливные дожди, реки повыходили с берегов, города затопило, машины попереворачивало, и я не смог должным образом путешествовать по этому прекрасному штату острова Борнео. Но в целом картинка у меня сложилась об этом прекрасном месте. Я узнал культуру, местные народности, их быт. Также узнал историю интересную, когда целой страной праздновал житель Британии. Мне очень понравилась смешанная культура здесь китайцев, даяков, малайцев, Брунея, разных национальностей. И прикоснулся к этой великолепной природе, к орангутангам. Хотел увидеть самый большой цветок Милли Розалия, но, к сожалению, он не расцвел. А также посмотрел национальные парки. В принципе, сюда можно приезжать, но планировать путешествие надо заблаговременно и очень тщательно, потому что с инфраструктурой туристической тут не то чтобы классно. Вторую половину моего проживания в городе Кучинг я сарендовал огромный частный дом, потому что были постоянные дожди, и в принципе я все посмотрел вокруг, и мне больше здесь было делать нечего, как ожидать моего билета на самолет. Вот такая огромнейшая комната с рабочим столом, с большущей ванной и кухней, где я мог спокойно себе работать и наслаждаться тишиной.
Единственное, что я снял, это далеко от центра города, поэтому центр города, конечно, приятен в плане покупок, в плане каких-то кафе, но чтобы поесть, здесь все необходимое было нужно, всякая там китайская кухня и так дальше.